Это здание Киевского районного суда. Александр Геннадьевич, только что состоялось заседание Киевского районного суда. Вот Вы могли прокомментировать, что это было заседание, что Вы требовали? Это было заседание по рассмотрению. Значит, есть уголовное производство. Последние цифры 394. Это уголовное производство по факту событий 15, 12, 12 года, где были недопущены ряд журналистов на пресс-конференцию, проводимую народным депутатом Маваковым. По этому факту было открытого главного производства, расследуется в производстве следственного отдела Киевского отдела Харьковского городского управления МВД Украины и следователь Гнедой. Данному следователю Гнедому мной было заявлено как лицом потерпевшим ходатайство относительно допроса основного лица по этим событиям, это Авакова. Почему я считал его допрос обязательным? В данном случае, кто лицо распоряжается, раздает какие-то команды относительно допуска или недопуска, да? относительно проведения, не проведения пресс-конференции. Это, естественно, то лицо, которое эту пресс-конференцию проводит. Поэтому допыт Авакова являлся, на мой взгляд, одним из каких-то ключевых показаний по данному делу. В той части, хотя бы, я же говорю, хотя бы установления определенных фактов, которые необходимы для уголовного производства. Извиняюсь, я перебью, то есть тогда было объявлено, что установлена аккредитация, там была пресс-секретарь Арсена Авакова Наталья Стативка, Юлия да. Германова, пресс-секретарь Батевщины. То есть в принципе может оказаться, что Арсен Борисович не давал таких, примеров примеру, указаний, может. и они тогда занимались самоуправством. Правильно, да, но для этого нам нужно что? Опросить Авакова. И отсюда мы узнаем, давал, не давал, есть бумаги, нету. Вы поняли, о чем речь? Угу. Вот поэтому я и настаивал. Следователь отказал его э, опросы, что являлось, на мой взгляд, незаконным, и с какой жалобой я обратился в суд. И что сегодня, вот как сегодня, рассматривалось? Сегодня, э, ну, так сказать, можно бурно происходило рассмотрение дела. В отсутствие следователя Гнедова? Ну, естественно, это в очередной раз. Это, как показатель, я же говорю, того расследования, которое неэффективно действуется. Вот, поэтому в данном случае я же говорю, что не только незаконность постановлений, а сам принципиальный подход к расследованию этого следователя, хотя вроде бы. Э Народным депутатам Писаренко даны такие общие рекомендации. Обращение органам, у него открытое да, да? относительно противоправных действий со стороны оппозиции. Ну, не знаю, пока этого не видимо. В том числе есть и наше открытое обращение журналиста Андрея Бородавки относительно э, тоже незаконных действий, которые происходят со стороны правоохранительных органов, которые, на мой взгляд, как раз и покрывают э, сейчас Авакова, Власенко, так, а с одной э, стороны... и народных депутатов, которые говорят, что из бедных несчастных ущемляют и суды все, как говорится, не на их стороне. Хотя мы видим обратное, да. Я, мы видим, я же говорю, прямо противо и прямо действительно сумбурно, э, как сказать, даже нелогичные и незаконные какие-то решения либо действия. Понятно, спасибо. Ну, как вы думаете, какое решение будет принято? Ну, знаете, как всегда хочется верить в положительный результат. В противном случае, зачем выходить на бой? Надеюсь, что будет положительно. Понятно, спасибо.